Прошу, мамочка. Спасибо, мой сыночек. А кто это в такой поздний час, а? Дай бог добро. Я посмотрю, мама, посмотрю. Ты что здесь делаешь, сынок? Мама здесь. Ты с ума сошел? Именно. Зачем эту привел? Я не это. Огур, кто там пришел, сынок? Этот, мамочка, этот... Демир, парень, не глупи. Эмир, это ты, сынок? Демир, крестная. А я так и сказала. Кто эта девочка? Племянница. Я не племянница, а дочь. Моя племянница простыла под дождем, крестная. И не захотела идти в больницу. Моя племянница боится врачей. Разве можно бояться врачей, доченька? И температура не спадает, и другие проблемы тоже. Проклятие, крестная мама. Хорошо выглядит. Ты правильно сделал, сынок. Тебе только сейчас это пришло на ум. Даже не пришел поцеловать руку, зная, что твоя крестная здесь. Мамочка, ты же знаешь, что мы много работаем, поэтому так. Иначе, почему он не приходил? Ни разу не показал мне ваше место работы. Сказал, что построишь дело, забрал мой браслет и ушел. Потом сказал, что открыл фирму и не показал матери. Мамочка, разве сейчас время? Прошу тебя, посмотри на этого ребенка. О, горит ребенок, мамочка, прошу тебя, займись. Я вылечусь. Да, завтра все пройдет. Сейчас я приготовлю тебе вкусный куриный бульон. Потом съешь один апельсин. Примешь ванну, и все исчезнет. Не останется ни температуры, ничего другого. Я ведь говорила про куриный бульон. Парень, если не пройдет до завтра, что будет с работой? Что будем делать? Пройдет до завтра, пройдет, не переживайте. Эта девочка встанет на ноги, а вы пойдете на работу. Да будет доволен тобой Аллах. Пусть Аллах посылает вам здоровье, сынок. Как много никчемных детей вокруг. Отправляют своих родителей в престарелые дома. Но мой Угур не такой. Да, будет доволен Аллах им тысячи раз. Очень хорош ты, очень чистый парень. Да, очень чистый парень. Кажется, твоя мама не знает, что ты обманываешь людей. Молчи, тише. Хорошо, молчу. Бабушка Хаджи очень милая, и я не хочу ее расстраивать. Помолчу пока, ну? Вы можете подписаться на наш канал, чтобы смотреть больше видео, включить уведомления, чтобы смотреть первыми.